Spending time with him again, intending to put things back when they were alright. Just when we reach dry land, why must it all get out of hand again tonight? Сегодня у нас путешествие в сторону Скадарского езера. Там у нас водопад Ниагара. Вот. А потом еще одно место называется река Црнуевича. Я даже не буду повторять. Да. Там такой же изгиб, как у американской подковы. Вот едем туда. А первая точка на маршруте у нас остров Святий-Стефан. Сейчас там будем и его отфотографируем, как положено. Мы уже близенько. Spending time with him again, intending to put things back when they were alright. Just when we reach dry land, why must it all get out of hand again tonight? Drinking till my tongue got loose and thinking that the way it used to be was wrong. Staying till the evenings wrecked by saying things just for effect went on too long. I used to think that you were all that kept me sane when all else failed. Now I think you were probably what drove me off the rails. Da, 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 da. Talking with our voices raised and walking home to silent days and tears. I said I would rather shout, for after all, what's love to cry about? I used to think that you would hold out best of us all. Am I flattering myself, or was I the one who made you cynical? Da, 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 da. Да, где ж тут водопад? Оказывается, он тут есть. Сейчас будем мы тоже купаться. Водопад, конечно, жиденький, но место красивое. Там он, водопад. А, точно. А водичка, небось, холодная. Мы пойдем туда на там? А как же? Ну, сейчас мы с Наташей будем нырять. Просто меня заставил залезть. Я стою, это самое мелкое место. А там глубина. Да тут просто скалочки. Давай. А вода ледяная. Да прохладно, какая она ледяная. Поехали. Ну ладно, чуть дальше. Разгоны. Нет разгона. Да, стою. Молодец. А это пресная вода? Да. Пресненькая водичка. Поплыли. О! Да. Ножками. Топ-топ. Я только что переплыла вот это сама туда и обратно. Классная чистая вода. Прохладная, но очень глубоко. Вот там дна нету. Дно вот камушки видно, и с них прыгает. И вот тут.
А вот там вот еще дальше пацаны купаются, утки плавают. Ресторация. Ну что же, понятно. А? Что же, понятно. Дуже клево. А водичка совсем не холодная. Чуть прохладнее, чем в море. Так, я туда поплыл. Давай. Ну вот хочется сверху прыгнуть. Еще непонятно, какое там дно. Господи, вот эти мальчишки. Лишь бы прыгать. Ну там точно глубоко. Там... If you ever feel the time to drop me a loving line, maybe you should just think twice. I don't wait around on your advice. Tell me I can't go this far, but no more. You tried to show me heaven and then slam the door. You offer shelter at a price much too dear, and your kind of love's the kind that soon disappears. So don't brag how you have changed and everything's been rearranged. I thought all that was over and done, but I still get the same from each and everyone. Being kind is just a way to keep me under your thumb, and I can't cry because that's something we've always done. Tell me I'm free of the past now, and all those lies that offer me the same thing in different guise. Tell me I can't go this far, no more. You tried to show me heaven and then slam the door. Offer shelter at a price much too dear, and your kind of love's the kind that's soon disappears. Вот это мы так паркуемся к наш домик. Еще.